да? Все, я снимаю. Ребят, у нас экстренный такой, так сказать, выпуск. Сейчас холодно, дубак вообще, на улице минус. 30. Минус 50, бери больше. Да не, ну ладно, не будем врать, минус 15 на улице, потому что минус 30, так вот здесь все инем покрылось бы. Уже ты бы инем покрылся. Учитывая то, что у нас тут Финский залив рядом, тут речка, знаешь, какая важность? Прикиньте, минус 30, что если было бы. Ладно, у нас срочно костер. У нас пустой почти коробок, там, угадайте, сколько спичек? Нажмите на паузу и скажите ответ. Ладно, все равно это делать не будете, я знаю. Одна спичечка всего лишь. Несчастная. И нам с одной спички и с коробочка надо развести костер. Не знаю, как это получится. Тут уже ветки собраны, сухие. Сейчас к тебе перчатки закину. Но мы уже заранее веточки подготовили. Вот такой я еще не делал никогда. Но вся бывает первый раз. Перед тем, как костер развести, надо будет ямку сделать. Ну. У меня благо берцы от Министерства обороны. Надежные. Я не знаю, сколько, когда они сдохнут, я не знаю. Я их убиваю только так. Но это ладно, не суть. Вот так разровняли, разрыхлили, сделали ямочку. Так, где? Нет, подождите. Я что, коробок потерял? Прикиньте, мы еще живем, у нас еще есть бумажечка и ниточка. Кидаю все это. Мораль сей басни такова, детишки. Всегда берите листовки, которые вам дают. Я думал, ты скажешь, всегда берите спички. Всегда берите, да, ну... Всегда берите бумажки, которые вам дают мерчендайзеры на улицах, или как они там называются? Не мерчендайзеры, а... Вот это слово, дистрибьютор или как, я господи. не помню, как это называется. Вот это слово у меня из головы вылетело. Ну еще там напишите, в комментариях напишите, как это называется, это слово. Кстати, вы офигеете от качества видео. У меня уже давно нормальных видосов нет с нормальным качеством. Как раз Тимура многие хотели, чтобы нормальное качество было. Значит, сейчас поверх этой бумажки в ямку мы укладываем сначала мелкие веточки. Очень мелкие вообще. Мелкую туху. Потом покрупнее. И барабанная дробь. И ставь на паузу. И все, сейчас начинаем. Это важный момент. Это как в Пятом элементе. Последняя спичка. От этой спички зависит судьба планеты. Ну и сам коробок-то опускаем. Я никогда еще такой темой не занимался. Но реально, ребят, в этом лайк поставьте. Подписывайтесь на канал Лито... Как там правильно? Литота или Литота? Литота. Просто постоянно Литота называю. Ну, Литота это потому, что по аналогии с политотой. То есть, чтобы народ понимал, о чем примерно. Хлоп, хлоп. С той стороны подсунь. Прикиньте, костер разжигается. Да, потихонечку горит вот с той стороны еще. Бэрил Грис просто нервно курит сторонки. Или как там, метод Бажова? Или Баженова? Рейтинг Баженова. Сказки Бажова. Это тоже актуально. Красивый лес. Зимний. Ляпота. Но без костерка здесь было бы довольно тоскливо. Да пока камеру врубай. Это Мадрид ТВ, да? Мы все-таки сделали это, развели костер по одной спичке. Ну и бумажечки одной. Но все же, у нас была такая одна спичка. И мы это сделали. Было это очень, рискованно. И у нас нечем было больше поджигать.
Если бы горел бы снег, было бы, конечно, шикарно. Просто снег закидали, в костер подожгли бы. А так... Вот. Так, что дальше делать, чтобы не потух? Дрова видишь в округе. Так твой же канал, иди собирай. У нас вон еще тут палки. Ну мы вон дров запаслись уже давно. Видите, дрова валяется. Нам природа помогает. Дров накидала. И вот так вот. Ну теперь просто ветки кидаем и следим за костром. Ну а также подписывайся на мой канал, на канал моего друга. Что, все что ли? Больше ничего сказать не хочешь? Потому что самое главное, зимой, когда идете в лес, берите побольше спичек, бумаги. Хотя бы 2. Да больше надо сразу рулоном лучше брать. И по нужде, если что, сходить. Потому что, извините, снегом подтираться зимой как-то будет не очень приятно. Все, привет всем подписчикам Мадрид ТВ. Да, Спасибо, что смотрите Алексея. Ему приятно. Могу засвидетельствовать. Ну, я думаю, снимем еще кадр с большим костром, когда нормально разожжем побольше. Или, может, не снимем. Да не снимем. Как карта ляжет. Мы будем отдыхать в лесу, в зимнем.